Олег только приехал и уже есть поимочка. Бойки. Ну там крючок Маленький. десятка. Что такое, а? Есть. Олег, на что? На кукурузу? Ну, кукурузу. А прикормка какая? Или ты не используешь? Ну, пока ничего. Кукурузу кинул также. Так вот. Процесс пошел уже, да? Да? О, правильный настрой. На Так. бэушную кукурузу. На бэушную? Чью-то оставленную. Так вот, друзья, приезжайте тоже. Рыбка поклевывает.